Третий день Нового года, каникулы. Ну, байкеры даром времени не теряют. Сейчас как раз у нас тут строительная операция. Началась строительная история. А вот проект под названием «Сцена». Сцена будет тут. Или студия. Студия, да, тут, короче, офис, тут все вместе. Будет такая зона. Вот всё. Ну, не совсем отдыха, но, короче, такая специальная зона. И вот начали мы с Ромашкой уже. Первый замес сделали. Да, вот раствор у нас ушел. Здесь, короче, у нас каналы вентиляции. Будут каналы отопления. Тут, в общем, все такое. Высокотехнологичный такой проект начался. Ну, постараемся до весны успеть сделать. Пока на каникулах есть время. Юные строители пришли, помогают. Отлично, двигаемся. Пыльная работа у байкеров. Да, такая вот стройка началась. За край кладут, вот так, да. На самый край. Вот так, отлично. Один вот еще. Решили побаловать себя байкеры. Давно тостики не делали. Стоит без дела у нас тостер. Все греется. Греется уже? Да. Работает? Ну, отлично. Все. Сейчас чаек замутим. А он сам, да, должен выпрыгнуть? Да. Мы же прошлым летом пользовались. Погодка не летная сегодня. Да. Не будем кататься, наверное. Пурга, сугробы. Посидим в клубе целый день. Что-нибудь поделаем. Картошки принесу. Ну, замутим что-нибудь на обед. Пожарим. Погода не останавливает байкеров. Метель, пурга на улице. Я не буду кататься. Там весь каток заметенный сейчас. Но главное движение. Отличная погодка. Снега сегодня подкинет. Да. Все заметет. Гуляет народ. Мы тут кино смотрим. Если хотите, можете. Можете рядом сесть посмотреть. Все потому, что по большей части страны не коснулись военные действия. Феррари. Да, Либо Bosch. Нет, это Феррари. Феррари. Все знаете марки. УАЗ. За УАЗ. Ну, байкеры молодцы. Все марки знают автомобильные. Субару. Ну, эти контроллеры, которые на руле, они же разные бывают. Вот надо найти, который там у нас Вот. стоит. Как отключить ассистента? Колхозник. Как отключить пас ассистента на электровелосипеде. Это когда вы крутите педали и мотор, соответственно, подхватывает. Это бывает напрягает, можно там куда-то врезаться, то есть он будет разгоняться, плюс это тратит вас батарейку. Сейчас покажу, как его включить. Выключить на электровелосипеде Минака. Примерно в других электровелосипедах принцип будет плюс-минус такой же. О, веселуха. Ну что, почистили? Вот чуть-чуть там. Мы тут делаем Ты вот там делай сугроб, чтобы туда не врезаться, как раз там. Оставляй снег. беру
Его не надо, привет, не надо поднимать, просто толкай туда и все, и там выгружай. Вот, на краю горки там делай сугроб. И все, вот так. Снега много будет. Главное правильно написать А вопрос. пока сидим показывают, тогда надо кого-то включать газ. Ну что, разобрались? Да, вот. Так. Сколько там режимов есть? 3 режима, да? Режим этого ассистента, да, есть? Или как он называется? Нет. Полностью электрический режим. Полностью электрический, а есть не полностью еще. Да, который все равно Привет, помогает. Слав. Ну, хорошо. Привет. Ну, мы не кататься, а разбираться. Вы кончайте сейчас, пока этот забор не снесли уже с мячиком. Идите там дальше играть на стадионе. А? Я вот нормально сделал кучку такую. Да, вот там надо кучку делать. Это будет такой буфер, чтобы в него врезаться можно. Да. А почему она там, а теперь она тут была же? Горка. Кто? Какая горка? Вот там кучу надо делать, где лед кончается, чтобы врезаться туда, в снег. Все, идем за великом. Да, скачали инструкцию, будем изучать. Пока кататься не летная погода сегодня для катания. Кто-то вот написал вот. О, ё-моё. Вандализм случился, да? Давайте стирать. Ай-яй-яй-яй. Сейчас будем стирать. Потом. Кто же это так? Сделал. Давайте снегом попробуем. Давай попробуем. О, результат пришел, давайте покупайте. Давайте, я пока... Инструкцию нашел, но понять не смог, что там написали. Оказалось все просто. Одну кнопку надо было нажать. Все работает, да? Отлично. Так, снег вот здесь надо почистить, да? Возьми там щетку. Да, вот там возьми щетку. Просто нажал и все, и поехал. И поехал, да? Все, а назад какие вообще режимы там есть? Да, ой, Рома, тихо. Там назад Ассистент. Два режима, что ли? Да, ассистент. электрический Ассистент. ассистент. И все, да? Чем кататься, Рома? А скорости переключаются? Нет, есть только одна скорость. Вот Ты 35. подними. Он 35 может. Вот так вот, Ромашка. Кулинарное занятие здесь устроил. Пошел картошечки купил. Соображаем тут на 4. Все, сами байкеры. Почистили, сейчас сами пожарят. Все самостоятельно. Там их позади двое. Потом. Или родник. Пойдет, да? С педали, как правило, должен быть дисплей, на котором вы сможете регулировать уровень Чуть-чуть. помощи, то есть мощность, подаваемую на мотор. Более продвинутая версия – это торг-сенсор. То есть датчик, который учитывает не только скорость вращения педали, но и усилие, с которым вы нажимаете на педали. Рекуперация. Этой функцией может быть оснащен аккумулятор, который используется в обычных автомобилях. Для электротранспорта Спасибо Ромашке за обед. Угостил пацан друзей. более распространенные на сегодняшний день для электротранспорта. Общее название литий-ионы. В их состав могут входить В официальном магазине не было. в воздушном кармане. То есть не И подарок оттуда, да? Красиво. Тяжеленький. будет движение при скорости 10-15 км в час, то есть на низких оборотах мотора, когда КПД минимальный. Это ощущается, когда вы едете, допустим, 10. Полежит и спускает, да? Немножко. Понемножечку спускается. Эту тоже надо подбыть. А это нормально. Нормально. Это под пятую точку. А ты что, сбываешь? Да. Что там внутри? Ты надуваешь ее. Держит. Ну что, день заканчивается у байкеров. Вот уже на горочку сходили, покатались как следует. На коньках покатались сегодня. И один, и другой, да? Да. Все. Сегодня день прошел так насыщенно. Хорошо день прошел.
поработали, покушали, поучились. Где был? Да, Построили велик, залили цементом. да, да. Ну и завтра также. В 10 часов утра начинаем Я завтра тоже приду. движение. Мама, ты завтра придешь? Да. Мне косяк надо исправлять.